Друзья, всем привет! Сегодня рассмотрим новенький и очень удачный ЦАП-усилитель для наушников DTS 800 от компании Duno. Приходит он в небольшой серой коробке с белым логотипом компании на лицевой части и более серыми логотипами. Тут оформили полностью всю коробку, и смотрится это, как по мне, неплохо. Тут указаны технические характеристики этого устройства. В качестве ЦАПов нам тут поставили два Cirrus Logic 43198, два операционных усилителя SGM8262, соотношение сигнал-шум на обычном 3.5 выходе составляет 125 дБ, а на балансе мы получаем 126 дБ. То есть разница небольшая, но зато вот по выходной мощности очень даже не маленькая, так как на обычном 3.5 выходе мы получаем 180 мВт, а вот уже на балансном 4.4 выходе мы получаем 450 мВт. И вот это уже совершенно другое дело. И это при том, что у этого ЦАПика есть еще переключение режима выходного напряжения. Теперь давайте более подробно рассмотрим комплектацию. Здесь мы в первую очередь получаем сертификат качества, ЦАП-усилитель, хороший фирменный кабель с Type-C и переходник на USB-A для подключения и использования этого ЦАПа с компьютером или ноутбуком. Ну и выглядит этот ЦАПик довольно интересно, выполнен полностью из металла и собран отлично, никаких дефектов нету, как и люфта у этих двух небольших кнопочек. Тут у него есть очень небольшой логотип компании Duno и надпись DTS 800. И рядом находится светодиод, который меняет свой цвет в зависимости от частоты дискретизации и режима выходного напряжения. Если зажать кнопку с плюсом на 1 секунду, то светодиод будет гореть статичным красным цветом. И это означает, что режим повышенного выходного напряжения активирован. И наушники уже в таком случае начинают играть намного громче. Ну а нижнюю панель тут украсили логотипами компании. И на переднем торце находится два выхода для подключения наушников, обычный 3.5 и балансный 4.4. А на другом торце расположен вход для подключения Type-C кабеля. А этими кнопками мы можем лишь только повысить или понизить громкость. Кнопки для паузы тут нету, да и я считаю, что не особо-то она и нужна. А приобрести данный ЦАП-усилитель вы сможете прямо сейчас в официальном магазине компании Duno за 9646 рублей. Ну а послушал и хорошенько протестировал я этот ЦАПик с абсолютно разными наушниками, от более бюджетных, так и, конечно, не обошлось без дорогих гибридных решений в лице Tanzu Neja, Zigat Ariet. И тут интересно получается, так как недавно я тоже тестировал ЦАП от компании EPZ с таким же ЦАПом, но с другими операционными усилителями. Так вот, по звучанию он был теплым, нейтральным и практически ровно мониторным, никак особо не подкрашивая звучание наушников и ничего не меняя в их тюнинге и тональности. А тут же, несмотря на похожие технические характеристики, звучит этот ЦАПик совершенно иначе, и я бы сказал, что это почти полная противоположность EPZ TP50. Duno звучит, конечно, местами похоже, также нейтрально, аккуратно и не ярко, особенно на 3.5 выходе с небольшим бустом низких частот, но при включении повышения напряжения и используя балансный выход, все просто в корне меняется. Притом я специально делал коррекцию громкости, чтобы сравнение было максимально правильным и честным. И тут вообще на удивление появляется какой-то супер неожиданный драйв и энергичность. Так еще и бас-то заметно так добавляется, что уже даже очень ровные планарные наушники Sivga P2 Pro по-настоящему начинают нехило так ударять и массировать уши за счет вот такого добавочного веса на низких частотах. Да и внутри каналок это, конечно, тоже хорошо коснулось и дало свои плоды. Вот вам простой пример. Из теплых и расслабленных нейтральных по подаче Tanzu Neja мы получаем тут просто чуть ли не другие наушники с более драйвовой и дерзкой хлесткой подачей. Но при этом замечу, что эти изменения мне определенно нравятся. Такой результат я не часто встречаю, но тем не менее этот ЦАПик меня удивил. За такую небольшую стоимость, во-первых, он выдает очень много мощи, поэтому у меня не было вообще никаких проблем ни с одними наушниками, что у меня есть, и ему просто буквально не важно
важно, что вы подключите, так как он сделает свое дело на все 100%. И для планаров, и для тугих ушек обязательно советую включать режим повышения напряжения. Драйвер раскачивается совершенно иначе, позволяя буквально работать на полную катушку. Да и коррективы в звучании определенно тут идут на пользу буквально всем наушникам, что я слушал. Как по мне, тут идеальное соотношение приятнейшей музыкальности и очень дерзкой и хлесткой техничности. Нету тут никакой сухости и излишней скучной мониторности в звучании, а только настоящее удовольствие от прослушивания, как раз именно то, что ищут большинство аудиофилов. Я ведь прав? А вывод у меня получился таков. Juno DTS 800 это отличный ЦАП-усилитель с прекрасной мощностью и показательными техническими характеристиками, и от себя я его определенно рекомендую к покупке. Ссылка на покупку этого ЦАПа находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Не забывайте ставить лайки и писать ваши комментарии. С вами был IC Genius, всем пока!